Здравствуйте, уважаемые гости, дорогие мои друзья, добрые мои коллеги и всем-всем-всем, кто собрались на нашем торжественном дне. Однажды после учебы мы с подругой гуляли возле баскетбольной площадки. Мне нужно маникюр сделать. Давай вместе сходим, как раз я должна сделать маникюр. Завтра? Нет, давай лучше в понедельник. Какой тебе нравится? Сейчас покажу некоторые дизайны. И мяч перекатился ко мне. Один молодой человек подошел и посмотрел на меня. Спасибо. Пожалуйста. Он был на вид красивым, добрым и симпатичным. Мы девчонок команд не берем. И так началась наша любовная история. Наша любовная история началась с того момента, когда мы внезапно встретились взглядами. И тогда я понял, что я по уши влюбился в нее. Она была как мимолетное видение, как символ чистой красоты. После этой встречи шли дни, мне снялись ее милые черты. Он на вид был веселым, симпатичным и добрым. И так началась наша любовная история. Одна сияние из моих снов. В конце тоннеля яркий свет. И я за ней лететь готов. Другой такой на свете нет. Она музыка моя. Она мой адреналин. Она моя вселенная. И мой мир. Она мое солнце. Она мое чудо. Она появилась из ниоткуда. И между нами магия. Она теперь моя, моя, моя. Она моя слабость и моя сила. Она так убийственно красива. И между нами магия. Она теперь моя, моя, моя. Моя. Она мой самый долгожданный день. Моя любовь и вдохновенье. Я обнимаю даже ее тень. А в зеркалах целую отражение. Она музыка моя. Она мой адреналин. Она моя вселенная. И мой мир. Она мое солнце. Она мое чудо. Она появилась из ниоткуда. И между нами магия. Она теперь моя, моя, моя. Она моя слабость и моя сила. Она так убийственно красива. И между нами магия. Она теперь моя, моя, моя. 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 Она теперь моя, моя, моя. Она музыка моя. Она мой адреналин. Она моя вселенная. И мой мир. Она мою. Любви отдаться от людей бежать. Но жалко покидать отца и мать. Найти покой среди домашних вновь. Но топчет сердцем властная любовь. Хочу отблагодарить всех моих родных, близких. Отдельное спасибо моим родителям за то, что воспитали меня такой. Спасибо всем, кто поддерживал нас в такой важнейшем дне. И я тоже хотел поблагодарить своих родителей, то, что они дали согласие на мой выбор, потому что я был влюблен. Думаю, любовь бесконечна. Мне нужно больше сум. Приблизь на меня зум.